Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaur Bhaktavrinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Should we wait a few minutes for the stragglers or what to do? All right. I was thinking today what to discuss for Lord Nityananda's appearance day. И я сегодня думал, о чем же поговорить на это, в этот день явления Госта Нитянанды. And I started to get a taste for how unlimited the glories of Lord Nityananda are. И я почувствовал вкус к этой безграничной, насколько безгранична слава Госта Нитянанды. And I have some quotations for you from Chaitanya Bhagavat, verses and purports by Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. И я выбрал несколько цитат из Чайтанья Бхагавата с переводом и комментарием Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура. Do we really understand the relationship between Lord Chaitanya and Lord Nityananda? Понимаем ли мы на самом деле отношения между Гостом Чайтанья и Нитянандой? I know that you know. Parama Karuna Pahundvijana Nitai Gorajandra. These two brothers are supremely merciful. И я знаю, вы это точно знаете. Эти два брата, они в величайшей степени милостивы. Therefore, Lokchandas Thakur urges you, Bhaja Bhaja Bhai Chaitanya Nitai. Just worship these two brothers. Поэтому Локчандас Такур вдохновляет, просто поклоняйтесь этим двум братьям. But I wonder how many of you have thought of the interplay between the two in terms of the benefits for you. Но сколько из вас задумывались над тем, как они между собой общаются и имея в виду ваше благо? How it is that the mercy of Lord Nityananda comes upon you? И как это происходит, что милость Госта Нитянанды приходит к вам? You may recall the song by Narottam Das Thakur, Gauranga Boli Tehabe Pulaka Sharir. И вы можете вспомнить эту песню Narottama Das Thakura. When will my body shiver, shake, and burst out into tears upon saying the name Gauranga? Когда же мое тело задрожит в экстазе, и я разрыдаюсь, восклицая имена Господа Чайтаньи? But there's another step necessary. Но есть необходимый шаг к этому. Аркабе нитай чандер каранахойве самсара башанамур кабе тучахабе. When will Lord Nityananda be merciful to me? Когда же Господь Нитянанда будет милостив ко мне? And then all my material desires will be insignificant. И тогда все мои материальные желания станут незначительными. You know what insignificant means? Вы знаете, что такое незначительное? Кабе тучахабе. It means like if a little insect lands on your shoulder, you don't just completely go crazy. Это как представляете, маленькое насекомое садится вам на плечо, и вы совершенно этого не чувствуете. The little insect is there, but it's nothing to you. То есть да, этот насекомое оно есть там, но оно совершенно никак на вас не влияет. That is the effect of Lord Nityananda's mercy. И это эффект милости Нитянанды. So what I would like to explain to you today is that first Lord Gauranga illuminates Lord Nityananda for you and your life. И что, чем я хотел бы сегодня поделиться, это то, как Господь Чайтанья освещает образ Господа Нитянанды в вашей жизни. And then by the mercy of Lord Nityananda, you can better understand Lord Chaitanya. И затем, по милости Господа Нитянанды, вы сможете лучше понять Господа Чайтанью. Otherwise, as we may talk about today, in the pastime of the arrival of Lord Nityananda in Navadvip, you'll see that without Mahaprabhu's mercy, you can't understand Nityananda. И как мы поговорим сегодня, что без милости Господа Чайтаньи не трудно понять Господа Нитянанду. So it's very important to see in terms of your life
how Lord Chaitanya and Lord Nityananda work in sequence for your upliftment. И поэтому очень важно в своей жизни увидеть, как Господь Чайтанья и Господь Нитянанда вместе работают ради вашего возвышения. And certainly you all want to be uplifted, right? И вы же все хотите, чтобы вы возвыситься, да? You want the effect of the Panchatattva. Вы хотите получить этот эффект от Панчататвы. So first, let's talk about some Nityananda Tattva, so that you can understand more clearly. Давайте сейчас поговорим о Нитянанда Таттве, чтобы вы смогли это яснее понять. I'll read you some quotes from Chaitanya Bhagava by Vrindavan Das Thakur and purports by Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Я прочитаю несколько цитат из Chaitanya Bhagavata Vrindavana Das Thakura с комментариями Шрила Бхактисиддханты Сарасвати Такура. This is speaking to Lord Chaitanya. И это он говорит с Господом. Speaking to Lord Chaitanya, speaking. Speaking to Lord Chaitanya. Это обращение к Господу Чайтанье. Nityananda is your greatest devotee. Нитянанда твой величайший преданный. No one can attain him without your Lord Chaitanya's sanction. И никто не может достигнуть его без твоей, Господь Чайтанья, санкции. So this is the start of the theme that we'll be presenting. Then Lord Chaitanya illuminates, first of all, the need for you to take shelter of Lord Nityananda. И это начало, будем говорить сегодня, что Господь Чайтанья освещает эту потребность вначале обратиться к Господу Нитянанде. Because no one can attain Lord Nityananda without the sanction of Lord Gauranga. Потому что никто не может обратиться к Господу Нитянанде без санкции Господа Гауранги. Lord Chaitanya reveals Nityananda to a living entity. И Господь Чайтанья открывает Нитянанду живому существу. This is very important for me because by assembling these quotations, I started to get a little understanding of the teamwork between Lord Chaitanya and Lord Nityananda. И это очень важно для меня, потому что собирая эти цитаты, мне приоткрылось немножко понимание этой командной работы Господа Чайтаньи и Нитянанды. Only by his mercy, Lord Nityananda's mercy, can we know the truth about Lord Chaitanya. И только по милости Господа Нитянанды можем узнать истину о Господе Чайтанье. In fact, the glories of Lord Chaitanya are manifested through Nityananda. На самом деле, слава Господа Чайтаньи проявляется через Господа Нитянанду. So you see, it goes back and forth. Видите, оно туда и назад идет. Lord Chaitanya illuminates you with the need for Lord Nityananda. Lord Nityananda, by his mercy, lets you see the truth about Lord Gauranga. И Господь Нитянанда освещает вас потребность обратиться к Господу Нитянанде. Господь Нитянанда открывает вам правду о Господе Чайтанье. We continue. Only Nityananda has made the truth regarding Lord Chaitanya known to the whole world. И только Нитянанда сделал истину о Господе Чайтанье открытой миру. Without Nityananda's mercy, no one is able to enter into the glories of Sri Chaitanya by independent endeavor. И никто без милости Нитянанды не может прикоснуться к славе Господа Чайтаньи своими собственными усилиями. Nityananda is the proprietor and sole authority for Sri Chaitanya's service. И Господь Нитянанда является единственным хозяином и тем, кто распоряжается милостью Господа Чайтаньи. Nityananda alone is the unparalleled effulgence of Sri Chaitanya. И Нитянанда является несравненным сиянием Господа Чайтанья. And no one is qualified to serve Sri Chaitanya without the mercy of Nityananda. И никто не квалифицирован служить Господу Чайтанье без милости Нитянанды. So let's go to Navadvip. Nityananda Prabhu has just arrived at the house of Nandanacharya. И давайте попадем в Навадвипу, где Господь Нитянанда только пришел в дом Нанданачарьи. I remember very nicely on Parikrama with His Holiness Niranjan Swami. We went there. Я очень хорошо помню, с Ниранджаном Махараджем мы были там на Парикраме. Remember that?
Where do we start in this unlimited nectar? И где же, как же, с какой стороны нам начать этот безграничный нектар? When do we start in Vrindavan? Начнем во Вриндаване. Nityananda is there. Incognito, no one knows his real identity. И Нитянанда там, он инкогнито, никто не знает, кто он. He's having such a wonderful lila enjoyment in the place of his previous appearance as Balaram. И он там наслаждается этими лилами, вспоминая об играх, которые он являл там, будучи Баларамой. He's sporting in the Yamuna River, rolling in the dust of Vrindavan. И он купается в Ямуне, катается в пыли Вриндавана. Maintaining himself only by a little milk every few days if someone would offer it to him. И он поддерживает жизнь, просто принимая немножко молока, если кто-то ему предложит. So you're probably thinking, what is he doing there? Isn't he supposed to be with Gauranga? И вы можете задуматься, а зачем он там? Что он там делает? Он же должен быть с Госвами и Гаурангой. Actually, he knows that Lord Gauranga is feeling his absence. На самом деле он знает, что Господь Гауранга чувствует его отсутствие. Lord Gauranga in Navadvip is about to reveal his full identity. И Господь Гауранга в Навадвипе уже готов открыть свое истинное я. Lord Nityananda is waiting in Vrindavan for that moment to happen. И Господь Нитянанда ждет этого мгновения во Вриндаване. This shows you how even though he is Lord Nityananda, he doesn't take the initiative without first Lord Gauranga setting things into motion. И мы видим, что здесь Господь Нитянанда не проявляет собственной инициативы до тех пор, пока Господь Чайтанья не начинает все. He's acting as the servant of Lord Chaitanya. Потому что он действует как слуга Господа Чайтанья. Then the news spreads. И тогда распространяются новости about Mahaprabhu revealing his divine opulence in Navadvip. Что Махапрабху открывает свое божественное сокровище в Навадвипе. Uh-oh. We're trapped here. Попался. So, Lord Nityananda goes to Navadvip. И Господь Нитянанда отправляется в Навадвипу. And shows up at the house of Nandanacharya. И он пришел в дом Нандачари. Who offers him all facility. И вот тот предоставил ему все удобства. Meanwhile, what's happening with Lord Gauranga? В это время что происходит с Госвами и Гаурангой? He has given hints to his associates that very soon a great personality will come. Он сказал своим спутникам, очень скоро великая личность придет. But his associates didn't get the hint. Но его спутники не поняли. So then Lord Chaitanya tells him about a dream he had that night. И Господь Чайтанья рассказал нам о сне, который ему приснился сегодня. That to the door of his residence came a big chariot with a flag with palm tree on the flag. И что к его дому подъехала великолепная красивая колесница с флагом, и на флаге была пальма. And on the chariot was this huge personality. И на колеснице стояла эта очень большая, огромная личность. And he's asking, is this the home of Nimai Pandit? И он спросил, это ли дом Нимая Пандита? He's asking over and over again, 10-20 times, is this the home of Nimai Pandit? И он задал вопрос 10-20 раз, это ли дом Нимая Пандита? And Lord Gauranga asks him, who are you? И Господь Гауранга спросил, а кто ты? He said, we will meet very soon and you'll find out who I am. Мы скоро увидимся, и ты узнаешь, кто я. So then, Mahaprabhu turned to his associates and said, this person I saw in my dream, I feel like he's me. И Господь Чайтанья, обращаясь к своим спутникам, сказал, что вот эта личность, которую видел во сне, мне кажется, это я. In other words, they're that close that Mahaprabhu thought, that's me. Of course, Lord Chaitanya
and Lord Nityananda are related just like Krishna and Balaram. И Господь Чайтанья тем самым говорит, насколько они близки. И, конечно же, Господь Чайтанья и Нитьянанда, они близки, как Кришна и Баларама. Balaram is so closely related to Krishna. Баларама настолько близок к Кришне. Sometimes it's said the only difference between Krishna and Balaram is that Balaram is whitish and Krishna is bluish. И это единственное, часто говорится, что это единственное различие, только цвет тела Баларама светлый, а Кришна темный. Balaram wears blue clothes, Krishna wears yellow. И Баларам носит синюю одежду, а Кришна желтую. It is said that that's basically the only difference. И говорится, что это в принципе единственное различие. So then Lord Chaitanya becomes lost in Haladhar Bhava, in the emotional ecstasy of being Balaram. И тогда Господь Чайтанья погрузился в эту Халадара Бхаву, в настроение, будучи Баларамой. He starts roaring in the Bhava of Balaram. Give me wine! Give me wine! И он вскричал в настроении Баларамы: «Принесите мне вина! Принесите вина!» He's roaring so loudly that everyone around thought they're going to break their eardrums. И он так громко взревел это, что все вокруг подумали, у них сейчас барабанные перепонки полопаются. Sometimes we have kirtans that loud. Знаете, у нас киртаны такие иногда бывают. So the devotees didn't know what to do. Give me wine! Give me wine! И преданные не знали, что делать. Он говорил: принесите вина, принесите вина. So one devotee intelligently says, wine? Only you can bring it, and only you can give it to us. И один разумный преданный сказал: вина, только ты можешь принести его, только ты можешь его дать. So then Lord Chaitanya comes to external consciousness. Тогда Господь Чайтанья пришел во внешнее сознание. And he says, the great personality is here. Go find him. Он сказал: эта великая личность пришла, идите, найдите его. He sends Shrivas and Haridas Thakur. И он послал Шривас и Харидас Такура. What you're seeing and what we'll discuss a bit more is how Lord Chaitanya is the one who reveals the presence of Nityananda. И что мы видим, и что мы далее будем обсуждать, то как Господь Чайтанья открывает присутствие Господа Нитьянанды. That's very important for your life. Это очень важно для вашей жизни. That you understand how the two relate to each other in reference to you. Чтобы вы могли понять, как они взаимодействуют друг с другом по отношению к вам. So, Shrivas, Haridas, they search all the villages in Navadvip for 9 hours. И Шривас и Харидас 9 часов обыскивали всю Навадвипу. They find no one. И они никого не нашли. This is Nityananda demonstrating that even you can be Shrivas, Haridas, but if I don't want, you can't find me. My glories will not be known. И тем самым он, Господь Нитьянанда, показал, что даже Шривас и Харидас Такур, они без его милости не смогли узнать его. So then the devotees, Shrivas and Haridas, go back to Mahaprabhu to report. We could find no one in all of Navadvip. И Шривас и Харидас вернулись к Господу Чайтанье и сказали: мы никого не нашли по всей Навадвипе. We searched everywhere where sannyasis stay, where grihasthas stay. We even searched where atheists stay, who are opposed to Vaishnavas. И мы поискали везде, мы поискали, где останавливаются саньяси, мы поискали, где живут грихаски, мы поискали тем, где даже атеисты останавливаются, но нигде не нашли. Inside Navadvip we searched everywhere. We didn't go outside Navadvip. Всю Навадвипу мы обыскали, за пределами мы не ходили. What was Mahaprabhu's response? И как ответил Махапрабху? Come with me. Пойдемте со мной. In other words, I will reveal. Другими словами, что это я открою Господа Нитьянанду. So, indeed, they came with Lord Chaitanya to the house of Nandanacharya. И они пришли с Господом Чайтаньей в дом Нанданачарьи. But before describing what happened, let's hear some more tattva. И прежде чем мы услышим, что там произошло, давайте послушаем еще немного таттвы. When Haridas and Shrivas returned empty-handed, they didn't find Nityananda. Когда Харидас и Шривас пришли с пустыми руками, не найдя Нитьянанду. They didn't exactly know who they were looking for. Они не совсем понимали, кого они ищут. They kind of devotionally speculated, we're looking for someone. I think it could be Lord Sankarshan. И они так размышляли в духе преданности, возможно, мы ищем Господа Санкаршану. So when they revealed they couldn't find him, what is Mahaprabhu's reaction? И когда они не смогли найти его, то какова была реакция Махапрабху? Vrindavan Das Thakur writes,
и Вриндаван Даса Такур пишет. Горачандра smiled as he heard their report. И Господь Горачандра улыбнулся, услышав их ответ. By this pastime he revealed that Nityananda is most confidential. И этой игрой он показал, что Господь Нитянанда очень сокровенен. So Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur gives a purport. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур дает свой комментарий. Due to the covered nature of Gaura's pastimes, no one can immediately recognize Krishna and Balaram. И из-за как бы скрытой природы игры Господа Чайтанья никто не может сразу же распознать в них Кришну и Балараму. Nityananda is also the most confidential covered form of Baladev. И Нитянанда — это самая сокровенная и самая скрытая форма Баладева. Mahaprabhu smiled as he disclosed the confidential mystery of Sri Nityananda to Haridas and Srivas. И Господь Чайтанья, улыбаясь, рассказал эту сокровенную истину о Нитянанде, Харидасу и Шривасу. This is the first. In this incarnation, Lord Nityananda is most confidential. И это далее стих. В этом воплощении Господь Нитянанда очень сокровенен. One can see him only when Lord Chaitanya reveals him. Человек может увидеть его только тогда, когда Господь Чайтанья откроет его. So in the purport, only the dear servants of Sri Chaitanya Dev. В комментарии только близкие, дорогие спутники Чайтанья Дева. Can by his mercy understand the characteristics of Sri Nityananda. По его милости могут понять качество Нитянанды. The truth regarding Nityananda is realized only by the grace of Sri Chaitanya's merciful form as Chaitya Guru, the Super Soul. И слава Нитянанды может быть открыта только по милости Господа Чайтанью в форме Чайтя Гуру или Сверхдуши. So, Vrindavan Das Thakur explains. И Вриндаван Дас Такур объясняет. Even devotees like Srivas, who know the truth of Nityananda, даже такие преданные, как Шривас, которые знают истину о Нитянанде, for some mysterious reason, he and Haridas couldn't find him. По какой-то странной причине, сокровенной причине, они не смогли найти его вместе с Харидасом. So Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur instructs us that there are many mysteries in the pastime of unsuccessfully searching for Nityananda Prabhu. И поэтому Бхактисиддханта Сарасвати Такур описывает, что есть много тайн в этом как бы неудачном поиске Нитянанды Прабху. Nityananda Baladev Prabhu hid himself and did not show his form to Haridas and Srivas Pandit. И Нитянанда Баладев Прабху, он скрыл свою форму и не явил ее Нитянанде, Шривасу и Харидасу. This is Nityananda teaching a lesson to conditioned souls that the eternal absolute truth can't be seen through external practice or designation. И тем самым он показал, дал этим обусловленным душам урок, что высшую абсолютную истину нельзя познать внешними способами и обозначениями. So Mahaprabhu took the devotees to the house of Nandacharya. И Махапрабху привел преданных в дом Нанданачарьи. And there they saw this most extraordinary form. Lord Nityananda seated. И они там увидели самую удивительную форму сидящего Господа Нитянанду. And Nityananda sees Mahaprabhu, who comes and stands in front of him. И Нитянанда увидел Господа Чайтанью, Махапрабху, который стоял перед ним. What is Nityananda's reaction? И как отреагировал Нитянанда? He drinks up the beauty of the Lord Gauranga with his tongue. И он начал пить сладость облика Гауранги своим языком. He takes the fragrance through his nose. И он вдохнул аромат через свой нос. And of course the beauty through his eyes. И, конечно, красоту через глаза. So he's standing there. И он стоит там. Stunned, not saying anything, motionless. То есть он в оцепенении, не двигаясь, там стоял. And then Lord Chaitanya says to Srivas, quote a verse from Bhagavatam. И тогда Господь Чайтанья сказал Шривасу, процитируй стих из Бхагаватам. It's a long verse, so I haven't memorized it. И есть этот стих. It's from the 10th canto, chapter 21. Это из 10-й песни, 21-я глава. This is the verse that Mahaprabhu had Srivas Pandit
recite in glorification of Krishna. Это тот стих, который попросил прочитать Шриваса, Господь Чайтанья, в этот стих прославляет Кришну. Барха пидам натавара вапукарнайо карникарам бибрадваса канака капишам вайджаянтим чамалам рандран венор адара судая пурайан гопавриндар Vrindaranyam Swapara Ramanam Pravisha Gita Kirtihi. This is a verse in the chapter of the gopis, describing the gopis attracted by Krishna's flute. И этот стих, это где описывается, как гопи, они влекомы флейта Кришны. And Shukadeva Goswami is describing the beautiful scene of Krishna and Balaram entering the forest. И Шукадева Госвами описывает эту прекрасную сцену Кришны и Баларамы, входящих в лес. Wearing a peacock feather ornament upon his head. Прекрасное павлинье перо в его волосах. Blue kanikara flowers on his ears. В ушах синие цветы каникара. A yellow garment as brilliant as gold. Желтые одежды, сияющие подобно золоту. And the Vajrayanti garland. И гирлянда Вайджаянти. Lord Krishna exhibited his transcendental form as the greatest of dancers. И Господь Кришна явил свою трансцендентную форму как величайший из всех танцоров. As he entered the forest of Vrindavan. Когда он входил в леса Вриндавана. Beautifying it with the marks of his footprints. Украшая леса своими отпечатками своих стоп. He filled the holes of his flute with the nectar of his lips. Он наполнил дырочки своей флейты нектаром своих уст. And the cowherd boy sang his glories. И пастушки пели ему хвалу. I hope you're able to get that picture in your mind's eye. Я надеюсь, вы смогли представить себе эту картину в своем уме. And understand the significance of Lord Chaitanya telling Shrivas recite this verse. И важность того, почему именно этот стих попросил процитировать Господь Чайтанья Шривасу. What happened? Что произошло? Lord Nityananda lost consciousness in ecstasy. Господь Нитянанда потерял сознание в экстазе. What did Lord Chaitanya do? И что сделал Господь Чайтанья? Told him. He told Shrivas, go on reciting more verses, more verses, more verses. Он сказал Шривасу, читай еще стихи, еще. So after a while, hearing more verses, Nityananda regains his consciousness and breaks out into inconceivable ecstasy. И Господь Нитянанда, услышав больше стихов, он вернулся во внешнее сознание и проявил этот экстаз. He started jumping high in the sky. Он начал высоко прыгать до небес. Crashing to the ground. Падать на землю. Everyone is fearing. Oh, he must be going to break every bone in his body. Все боялись, он сейчас все кости переломает. Sometimes he would jump up in the air with both feet together. Иногда он подпрыгивал двумя ногами вместе. This goes on and on. Это было снова и снова. How to get him to calm down? Как его успокоить? Mahaprabhu, when Nityananda is on the ground, pouring tears, soaking the whole earth. И когда Нитянанда был на земле, проливая слезы, смачивая землю. Mahaprabhu picks him up and puts him on his lap. Mahaprabhu понял его и положил себе на колено. And begins to cry. И начал плакать. This is a very ironic situation. И это очень ироничная ситуация. Very paradoxical. Очень парадоксальная. Because Ananta Shesh is a plenary portion of Balaram, and Ananta Shesh, as you know, is the divine serpent has on his lap. И мы знаем, что Ананта Шеш, кто является экспансией Баларамы, этот, он как раз держит его у себя на коленях. Lord Mahavishnu. Господь Махавишну. Lord Garbhadakshaya Vishnu. Господь Гарбхадакшая Вишну. Чирадакшая Вишну. Ширадакшая Вишну. So Shrivas Thakur is watching and saying, this is reverse. И Шривас Такур смотрит, смотрите, тут все наоборот. Here you have Ananta Shesh, referring to Nityananda Balaram, Ananta Shesh is on the lap of
Mahaprabhu, who is Krishna himself. Что Ананта Шеш, кто является Нитянанда, он лежит на коленях Господа Чайтаньи, то сам Кришна. So then, Nityananda comes to external consciousness. И тогда Нитянанда вернулся во внешнее сознание. And Mahaprabhu asked him, "Where did you come from?" И Махапрабху спросил, откуда ты пришел? Nityananda had just done an extensive tour of the holy places. А Нитянанда Прабху только что завершил очень длинное паломничество по святым местам. Lord Chaitanya told him, "Seeing you is the perfection of all tirthas." И Господь Чайтанья сказал, "Увидеть тебя — это совершенство посещения всех святых мест." And Lord Nityananda said that. In my travels to the holy spots, everywhere I went, I saw that on the altars there was no one. The curtains were closed. No one was there. Но Нитянанда ответил: во всем моем паломничестве я всегда приходил в эти святые места, но везде алтарь был закрыт. I asked people, "Where is Krishna?" Я спрашивал людей, где же Кришна? We have heard he's now found in Navadvip. Мы слышали, он сейчас явился на Навадвипе. There are extraordinary kirtans. There is going to be the deliverance of so many sinful people. Там будут удивительные киртаны, спасение самых падших людей. So Nityananda tells Lord Chaitanya, "I heard about this deliverance of so many sinful people. I'm the greatest sinner. I should be there, so I came." И Нитянанда Прабху сказал, я услышал о спасении самых падших, я же самый падший, и поэтому я пришел. So what was Lord Nityananda doing between the ages of 12 and 20? И чем же занимался Господь Нитянанда между 12 и 20 годами? He was touring the holy places. Он путешествовал по святым местам. Waiting while touring for Mahaprabhu to reveal His glories. В этом путешествии ожидая, когда Махапрабху откроет свою славу. You know about Lord Nityananda leaving home. И вы знаете о том, как Господь Нитянанда оставил дом. In one way, it's a very sad story. И с одной стороны, это очень грустная история. But actually, it's saturated with divine ecstasy. And compassion for the conditioned souls. Но на самом деле она полна божественного экстаза и великого сострадания к обусловленным душам. You know, Lord Nityananda's father Hadayoja and his mother Padmavati. И вы знаете родители Нитянанды Хадайоджа и мать Падмавати. They love their son so much that they took him everywhere they went. Они так сильно любили своего сына, что они всегда с собой его всегда брали. Whether they went to the market or went to do some priestly duties, went to the fields, the agricultural fields, they always took Nityananda with them. И ходили ли они на рынок, совершали какие-то религиозные обряды или делали что-то еще, они всегда брали его с собой. To show you how attached they were, think of this. Просто показать вам, насколько они были к нему привязаны, подумайте об этом. Vrindavan Das Thakur says that every minute, 60 seconds, Nityananda's parents had already checked 100 times. Is he there? И Vrindavan Das Thakur описывает, что в течение 60 в одну минуту 60 секунд они 100 раз проверяли, а он там? How many mothers here do that for their children? Сколько матерей здесь присутствует, делает так по отношению к своим детям? 100 times in one minute? 100 раз в минуту. Are you still there? Он там еще? That's how attached they were. Это то, как бы сильно они были привязаны. And in the childhood pastimes of Lord Nityananda, he and his little friends all day and all night would be reenacting Krishna's pastimes. И в детских играх Господь Нитянанда со своими друзьями, они постоянно день и ночь делали постановки об этих играх Господа Кришны. Some nights the little boys didn't come home. Иногда эти маленькие мальчики даже домой не возвращались. But their parents didn't mind. Но родители им было, они не волновались. Can you imagine? Представьте. You have a little boy playing with his little boyfriends, and they stay out all night, don't come home. То есть у вас маленький ребенок, он играет со своими такими же маленькими мальчиками и всю ночь играет, не возвращаясь домой.
But Nityananda's parents and the parents of the other boys, they're so fascinated by Nityananda that they don't mind. Let the boys stay out all night. It's all right. Но родители Нитянанды и родители других мальчиков, они говорили, да, это все нормально, что они могли оставаться даже. And Nityananda and his little boy friends, they enacted practically every pastime of Krishna. И Нитянанда со своими друзьями, они разыгрывали практически каждую игру Кришны. They would build a city to imitate Mathura and have the Mathura pastimes there. И они построили целый город, чтобы играть в Матхуру, и все эти матхурские игры играли там. They imitated Akura coming to take Krishna and Balaram away to Mathura. Они разыгрывали, как Акрура приходит и увозит Кришну и Баларама в Матхуру. And Nityananda is part of that play, of course. И, конечно, Нитянанда играл там в этих играх. So when the drama of taking Krishna to Mathura happens, Nityananda, in the mood of a gopi, just cries his eyes out. И когда Нитянанда, играя гопи в этой игре, когда Кришну увозят, то Нитянанда там выплакал все свои глаза. They also imitated other avatars, like Vamana. Они разыгрывали также других аватар, как Вамана. The most intense one. Now remember, they did practically every Krishna lila they imitated. И представляете, они разыгрывали почти всю Кришна лилу. The parents were wondering, how does this boy know all these pastimes? И родители были удивлены, откуда этот ребенок знает все эти игры? In imitating Ram Lila, the most dramatic scene was when Lakshman is apparently mortally wounded by Ravana. И разыгрывая Раму Лилу, очень самый напряженный момент — это когда Лакшман был ранен, смертельно ранен Раваной. And Lakshman is lying on, he's laying on the ground unconscious. И Лакшман лежит на земле без сознания. So how did the boys imitate this? И как же мальчики это разыграли? One boy imitating Ravana took a lotus flower and hurled it at Nityananda. Мальчик, играющий Равану, он взял цветок лотоса и бросил его в Нитянанду. Nityananda collapses on the ground, motionless. И Нитянанда безжизненно падает на землю. No signs of life. Никаких признаков жизни. All the boys became so affected by this sight that they actually thought, he's gone, he's dead. И все мальчики настолько на них это повлияло, что они подумали, о, все, он умер. And then the parents of Nityananda came and, oh no, our son, he's gone, he's gone. И родители Нитянанды пришли и, о, наш сын умер. The boys had gotten so caught up in enacting the lila that they forgot Nityananda's instructions. И они настолько, мальчики настолько погрузились в эту ситуацию, что они забыли наставления Нитянанды. When I fall dead as Lakshman, or send the boy who plays Hanuman to get the herbs for me. Когда я упаду замертво, как Лакшман, пошлите мальчика, который играет Хануману, чтобы он принес лечебную траву. And when the boy playing the part of Hanuman brings back those four herbs and puts them under my nose, then I'll come back to life. А когда этот мальчик принесет эту траву и понесет к моему носу, я снова живу. But Nityananda was playing dead so expertly, with no signs of life, that everyone forgot his instructions. Но Нитянанда настолько совершенно играл роль мертвого, что все забыли эти все наставления его. They're all just crying. Oh no, what to do? The parents are there. They're crying. И они плакали. Он умер. Что делать? Родители тоже плакали. Finally, one boy remembers. И в конце концов один мальчик вспомнил. Who's playing the part of Hanuman here? Go get the herbs. Кто тут играет Ханумана? Иди, принеси эту траву. And indeed, the boy playing the part of Hanuman came back with some herbs, put them under Nityananda's nose, and he comes back to life, so-called. И мальчик, играющий Хануману, принес эту траву, поднес к носу Нитянанды, и тот вернулся к жизни. So the adults were thinking, how does he know all this? He's just a little boy. И взрослые думали, откуда он это все знает? Он же просто маленький мальчик. So Nityananda told them, these are all my lilas. Нитянанда сказал им, это все мои лилы. He wanted to leave home when he was 12. И он захотел, he wanted.
И он захотел оставить дом, когда ему исполнилось 12. И это может показаться очень трагичной частью этой игры. You know how by the will of providence, meaning by divine arrangement, a sannyasi came to the house of Nityananda. И мы знаем, что по воле провидения, по этому божественному промыслу пришел саньяси. And he spent the night talking with Hadayoja, Nityananda's father, about Krishna Lila. И он провел всю ночь в беседах о Кришне с отцом Нитянанды Хадайоджи. And then in the morning, because he's about to leave. И утром, когда он уже собирался уходить. Can I ask you for some alms? Он спросил: а могу я у вас что-то попросить? And of course, Hadayoja, being a perfect Vedic householder, yes, whatever you want. It's our duty to give the sannyasis whatever they want. И Хадайоджа, будучи примерным грихаской, он сказал: конечно же, все, что хочешь. He wasn't prepared, though, for what the sannyasi would ask for. Но он, конечно, не был подготовлен к тому, что попросит саньяси. I need a companion, a brahmana companion, as I tour the holy places. Мне нужен спутник, браман, кто будет сопровождать меня в паломничестве по святым местам. According to strict tradition, the wandering sannyasi is not supposed to cook for himself. Потому что согласно строгим правилам, путешествующий саньяси не должен готовить сам для себя. So the sannyasi told Hadayoja, I often don't eat meals on time because I can't find a place that's suitable for eating. И этот саньяси сказал Хадайоджи, что я часто не могу вовремя поесть, потому что не могу найти место, подходящее для этого. Let your son come with me. I promise I'll protect him better than I would my own life. Пожалуйста, пусть твой сын пойдет со мной, и я обещаю, я защищу его, будет больше защищать его больше, чем свою жизнь. И просто представьте тот шок, который испытал Хадайоджа. At the same time, he's thinking, others have been so dutiful in the past about such requests. Но он также думал о том, как в прошлом великие люди поступали, следуя долгу. He's remembering Dasarath. И он вспомнил Дашаратху and Рамчандра, и Рамачандру. Vishwamrita Muni coming to Dasarath and asking, "Can I borrow your son for killing some demons?" И Вишвамитра пришел к Махараджу Дашаратхе и сказал: "Могу я позаимствовать твоего сына? Нужно убить демонов." He asked his wife. Hadayoja asked his wife. Хадайоджа спросил свою жену. I always wonder how unattached, yet attached she is. И я думал о том, насколько он был привязан. Can you just imagine you have a son like Nityananda? Представьте, у вас сын подобный Нитянанде. And your husband says, "What do you think about us giving him away to this sannyasi?" И вам муж такой говорит: "Ну как насчет отдать его вот саньяси?" What did she say? И что она сказала? Whatever you want, Prabhu. Все, что ты не скажешь, Прабху. What would you have said? Что бы вы сказали? So this is a very heartbreaking scene in one way. И это с одной точки зрения очень тяжелая сцена. The heartbreak of Hadayoja was such that for two or three months he didn't eat anything. Что это настолько было больно для Хадайоджи, то он после этого два или три месяца совсем не ел. After his son Nityananda leaves with the sannyasi. После того, как Нитянанда ушел с саньяси. But this is actually a sign of ecstasy. Но на самом деле это признак экстаза. Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur explains that on the external platform of such a devotee, it's not possible to sustain life when there is such feelings of separation. И Бхакти Сарасвати Такур описывает, что когда присутствуют такие признаки экстаза, невозможно поддерживать жизнь. But Hadayoja and devotees in situations like him were in internal consciousness. А если это происходит во внешнем сознании, но преданные, подобные Хадайоджи, они находились во внутреннем сознании. And in that internal consciousness, their life is maintained by simply devotional ecstasy. И тогда их жизнь поддерживалась их экстазом преданности. So how to understand this departure of Nityananda for home? И как понять этот уход Нитянанды из дома? Is it extreme renunciation? Это какое-то крайнее отречение?
Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, whose appearance day is coming soon. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, чей день явления уже скоро. Gives several examples. Приводит несколько примеров. First of all, Kapiladev leaving his mother after Kardama Muni has already gone off. Это Капиладев, который оставляет свою мать после того, как уже Кардама Муни тоже уже ушел. Lord Kapiladev instructed her and then gone. И Капиладев дал ей наставление и ушел. She has no husband at home. У нее нет мужа дома. What about Shukadev Goswami dealing with his father Vyasadeva? И как Шукадева Госвами повел себя своим отцом Вьясадевой? Shukadev just leaves. He doesn't even turn to look back at his father Vyasadev. Он просто ушел, даже не обернувшись на своего отца Вьясадева. What about Sachinandana, Mahaprabhu, the son of Sachidevi? Как насчет Сачинандана, Махапрабху, сына Сачидеви? She's a widower. Она вдова. And yet, Lord Chaitanya leaves home. И все равно Господь Чайтанья оставляет дом. So all this seems very cruel. И все это кажется очень жестоким. But Vrindavan Das Thakur explains a very interesting thing. Ну, Vrindavan Das Thakur очень интересный момент объясняет. Vishnu Vaishnavera A Achincha Prabhav. The behavior of such Vaishnavs and the Supreme Personality of Godhead is inconceivably authorized, full of power, and it's incomparable. И поступки Господа Вишну и его спутников, они непостижимо праведны, полны силы и смысла. And Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakura explains, this is not severe renunciation that you're hearing about. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакура описывает, что это не какое-то крайнее отречение здесь описывается. You should refocus your lenses. Нужно перенастроить свой взгляд. You're not actually seeing an example of severe renunciation. You're seeing an example of compassion upon the conditioned soul. Вы видите не суровый пример отречения, а вы видите пример огромного сострадания к обусловленным душам. So it takes a while for this to sink in. То есть это требуется времени, чтобы это понять, into our consciousness. Чтобы это зашло в наше сознание. Because we get so caught up in he left her. И мы настолько забываем, видя на это, о, он оставил ее. After all, we are spirit souls having a human experience. В конечном итоге мы духовные души, которые получают этот опыт в человеческом теле. So the acharyas know that we may have a little difficulty processing this. И ачарьи знают, что нам сложновато может это все обдумать и понять. We were speaking the other day about when Krishna so-called leaves Vrindavan. Мы недавно говорили об этом, как Кришна так как бы уходит из Вриндавана. And Uddhava goes back. Or Uddhava goes to Vrindavan later to bring a message. А Уддхава позже возвращается в Вриндаван, чтобы принести послание. And he finds everyone in a state of devastation. И он находит всех в очень в состоянии великой разлуки. He actually didn't see the complete devastation that Vrindavan was in. Он на самом деле он не видел полную разруху Вриндавана. Йогамая hid that from him. Йогамая скрыла от него это. So you would think that just based on what Uddhava saw, the devastation. И основываясь на том, что видел Уддхава всю эту как бы разруху. Why does Krishna put his devotees through all this? Почему Кришна своих преданных обрек на это? He's Bhaktavatsala, the most affectionate to his devotees. Он же Бхактавацала, он очень любит своих преданных. Shouldn't he stay for the so that his devotees can see him constantly. Может быть, лучше было бы ему остаться, чтобы преданные могли всегда видеть. And by seeing him constantly, the devotees can be satisfied. И видя его постоянно, преданные были бы счастливы. But the acharyas point out that even if you see Krishna constantly, still you never get enough. Но ачарьи подчеркивают, что даже если вы постоянно видите Кришну, вы никогда не насыщаетесь. So with our material thinking, We calculate that if
Krishna would just stay a little longer, then the eyes could be fully satisfied. И мы материально пытаемся посчитать, что вот если бы Кришна немножко подольше остался, тогда бы глаза были бы удовлетворены. That's never going to happen. Но это никогда не случится. You never get enough of seeing Krishna. Никогда нельзя насмотреться на Кришну. So in hearing about these great departures, слушая об этих великих уходах, Lord Kapila Dev, Господь Капила Дев, Сачинандана, Шачинандана, Шукадева Госвами, and of course, Ram being exiled into the forest. И, конечно, изгнание Рамы в лес. You start to understand a bit more the nectar of compassion. Вы начинаете немножко больше понимать этот нектар сострадания. So Nityananda left home at 12 years old. И Нитянанда оставил дом, когда ему было 12 лет. And he wandered throughout the holy places until he was 20. И он странствовал по святым местам до тех пор, пока ему не исполнилось 20. And when he was 20, being in Vrindavan, he started at near the very beginning of his tour in Vrindavan, and he concludes it in Vrindavan. И он начал свое паломничество с Вриндавана и завершил его Вриндаваном. And at the age of 20, the news comes to him that Mahaprabhu has revealed his true self in Navadvip. И когда ему стукнуло 20, он услышал эту новость, что Господь Чайтанья открыл свою игру в Навадвипе. So we want to stress today, мы хотим сегодня подчеркнуть, as we said in the beginning, как мы уже сказали сначала, by the mercy of Gauranga, you can understand Nityananda. Как по милости Гауранги вы можете понять Нитянанду? And then by the mercy of Nityananda, you can better understand Gauranga. А по милости Нитянанды вы можете лучше понять Гаурангу. So first, Gauranga illuminates in you the need for Lord Nityananda. Вначале Господь Гауранга как бы освещает вас потребность узнать Нитянанду. Because Nityananda is the sole proprietor of service to Gauranga. Потому что Нитянанда единственный обладатель и владелец служения Гауранге. And Nityananda arranges that your material desires shrink. И Нитянанда организует, чтобы все ваши материальные желания уменьшились. Otherwise, how can you truly understand Gauranga? Иначе как вы сможете поистине познать Гаурангу? So just as it was only Lord Chaitanya in Navadvip who was able to reveal that Nityananda has arrived. Similarly, точно так же, как только сам Господь Чайтанья смог открыть приход Нитянанды. I realized this week by trying to prepare something to say to you. Таким же образом я смог немножко понять это в эту неделю, когда готовился этим поделиться с вами. I realized more the necessity of Lord Nityananda. Я больше осознал потребность в Господе Нитянанде. And I'm hoping that you'll get some little realization also. И я надеюсь, вы также какие-то небольшие реализации тоже получили. Nityananda Balaram ki! Jai! One last thing. Последний момент. We talked about Nityananda and Lord Chaitanya. Мы говорили о Господе Нитянанде и Господе Чайтанье. What about Nityananda and Advaita Acharya? А как насчет Нитянанды и Адвайта Ачарьи? They would quarrel in such an inconceivable way. Они постоянно спорили непостижимым образом. After they had both seen the Lord Chaitanya show the universal form. После того, как они оба увидели, как Господь Чайтанья проявил вселенскую форму. Advaita Acharya had that request. У Адвайта Ачарьи была эта просьба. Mahaprabhu asked him, "What do you want?" Mahaprabhu спросил, чего ты хочешь? He said, "I already have what I want. I have you." Говорит, у меня же все есть, что я хочу. У меня есть ты. But since you're asking, I'd like to see that universal form, Virat Rup, that Arjuna saw. Но раз ты спрашиваешь, то я хотел бы увидеть эту Virat Rupu, твою Virat Rupu, которую ты явил Арджуне. Suddenly, there was the Virat Rup. И внезапно была явлена Virat Rupa. First, Advaita Acharya saw the four-handed form of the Lord on the chariot with Arjuna. И вначале Господь увидел Господа четырехруким на колеснице Арджуны. And then he saw the whole universal form. А затем он увидел всю вселенскую форму. Meanwhile, where's Nityananda? А в это время где был Нитянанда? He's roaming through Navadvip. Он ходил по Навадвипе. But he knows. Но он знает.
Чайтанья is showing his Вираатрупу. Чайтанья является свою Вираатрупу. So he goes to the house. И он пришел в дом. Where Mahaprabhu is. Где Махапрабху был? Because Mahaprabhu had taken Advaita Acharya into a private room. Потому что Чайтанья Махапрабху отвел Адвайта Ачарью в отдельную комнату. The other devotees didn't see this. Другие преданные этого не видели. But Nityananda knew, even though he's roaming around Navadvip. Ah, there's something to see. Но Нитянанда Прабху, несмотря на то, что он ходил по Навадвипе, он понял, о, там есть на что посмотреть. So he goes to the house. И он пошел в дом. And to the room where Mahaprabhu is with Advaita Acharya. В эту комнату, где Махапрабху был с Адвайта Ачарьей. He opens the door. Он открыл дверь. What does he see? И что он увидел? Universal form. Вселенскую форму. So then, as always, there was some ecstatic rolling on the floor when Advaita and Nityananda got together. И там, как всегда, случилось, что обычно происходит, они в экстазе катались по полу, когда Нитянанда и Адвайта встречаются. While they're rolling on the ground in ecstasy. Пока не катались в экстазе по полу, Махапрабху ушел. They start quarreling. Они начали спорить. Адвайта Ачарья, you stupid. Адвайта Ачарья сказал, ты глупец. You're no sannyasi. Какой ты саньяси? You eat three times a day. Три раза в день кушаешь. Everything about you is a phony. Все об тебе это просто посмешище. And Nityananda replies, Shut up, you bald old man. Он сказал, замолчи, старик. If you want to see my strength, just wait. I'm going to give you a few punches. Хочешь узнать мою силу, я сейчас тебе вмажу. No one quarrels like Advaita Acharya and Nityananda Prabhu. Никто так не спорит, как Адвайта Ачарья и Нитянанда Прабху. And then, of course, you remember at the house of Advaita Acharya in Shantipur. Вы можете вспомнить эту историю в доме Адвайта Ачарьи в Шантипуре. Advaita Acharya put such a huge quantity of prasad in front of Mahaprabhu and Nityananda. Адвайта Ачарья огромное количество прасада выложил перед гостем Чайтаньи и Нитянандой. And you know how Mahaprabhu protests. Just give me a tiny bit. I can't eat all this. И вы знаете, как Господь начал протестовать. Нет, нет, столько много, мне немножечко бы. And Advaita Acharya tells him, look, face the facts. You eat huge quantities of food 54 times a day as Jagannath and Puri. Но Адвайта Ачарья настоял. Давай сверимся с фактами. Ты в Джаганатхапуре 54 блюда 4 раза в день кушаешь, как Джаганатха. So please, just be quiet and eat. Пожалуйста, молча кушай. So Mahaprabhu is complaining. This is so much. И Махапрабху жалуется. Ну нет, ну это слишком много. And what does Nityananda say? А что Нитянанда сказал? What is this tiny amount of food here? Что-то ты мне так мало наложил. I was fasting all day and hoping to break my fast. Я целый день постился, хотел пост прервать. This is not even enough food to fill half my belly. Это даже пол моего желудка не займет. So then Advaita Acharya says, "What are you trying to do? You're causing such a disruption in my home." И он сказал, что ты пытаешься делать? Ты одно беспокойство мне приносишь. Прими то, что я тебе предлагаю, и будь доволен. You are a reject Paramahansa. You're not the real thing. Ты отвергнутый Парамаханса. Lord Nityananda replied, Whatever I am, I am. I'm in your home, you must feed me. Но кем бы Нитянанда ответил, кем бы я ни был, я в твоем доме, ты должен меня накормить. So they go on insulting each other like this. И они таким образом друг друга оскорбляли. Finally, Nityananda, losing his transcendental temper, just picks up some rice and throws it at Advaita. И Нитянанда в своем трансцендентном гневе берет рис и бросается в Адвайту. So some grains of rice stick to Advaita Acharya. И некоторый рис он прилип к Адвайта Ачарье. And he's dancing in ecstasy. Oh, what mercy, what mercy. И он танцует в экстазе. Какая милость, какая милость. Nityananda tells him, there's only you have offended Mahaprasad. И Нитянанда прямо говорит, ты оскорбил Махапрасад. There's only one way to atone. Единственный способ искупления. You have to invite 100 sannyasis for lunch. Ты должен позвать 100 sannyasi на обед. Advaita Acharya said, "No, I've learned my lesson. I'm never going to invite a sannyasi again." Но Advaita Acharya сказал, "Спасибо, я выучил урок, никаких sannyasi больше не приглашу." So if you feel a need to
do something about your urge to quarrel, you can read about these quarrels between Nityananda and Advaita. Поэтому, если вы чувствуете какую-то потребность к какой-то ссоре, то почитайте вот эти ссоры между Адвайтой и Нитянандой. And you will start to lose your desire to quarrel. И вы начнете терять свое желание ссориться. And by the way, Vrindavan Das Thakur says about hearing of Nityananda's arrival in Navadvip. И что Vrindavan Das Thakur говорит о приходе Нитянанды в Навадвипу? Anyone who hears about this will attain love of Krishna. Каждый, кто слушает об этом, обретет любовь к Кришне. So you're thinking, well, we heard about it, sort of. И вы можете подумать, мы вроде об этом услышали. When do we get the love of Krishna? Когда же любовь к Кришне получим? Let us beg Lord Chaitanya to reveal Lord Nityananda more to us, and then we can beg Lord Nityananda to reveal Lord Chaitanya more to us. Давайте взмолимся Господу Нитянанде, Чайтанье, чтобы Он открыл нам больше Господу Нитянанду, чтобы Господь Нитянанда открыл нам больше Господа Чайтанью. Jai Nitai! Jai Nitai! Jai Nitai! Jai Nitai! Jai Nitai! Hare Krishna. His Holiness Devamrita Swami Maharaj Ki. So I've been asked to try to offer a short kirtan. Меня попросили небольшой киртан спеть. What are we going to do about that? И как мы поступим? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, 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 Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare, Hare. Hare
Кришна, Харе Кришна, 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 Харе, Харе, Хари Рама, Хари Рама, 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 Харе, Харе. Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Hey Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Hare Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Hare
Nityananda Prabhu Ki! Go Premanande! Hare Krishna. Исхолен с двами лета с вами Махараджа Ки Джай. Харе Кришна, дорогие преданные, сейчас у нас будет выступление театра танца Манджари под руководством Нандарани Матаджи. Поэтому, пожалуйста, попросим вас тишины. На нашу пьесу, которая называется «Гита». Гита. Она основана на эпосе Махабарата. Это история о двух великих душах. Один из них – воин по имени Арджуна, другой Кришна, верховная личность Бога. Вместе они лучшие из друзей. Действие происходит в Древней Индии, вместе под названием Курукшетра. Здесь выстроились две великие армии. Благочестивая армия пандавов и грешная армия кауравов. Кришна и Арджуна на стороне пандавов.
Кришна и Арджуна восседают на колеснице, запряженной лошадьми. Арджуна просит Кришну вывести колесницу между двух армий. Но! Лошади мчатся вперед, вздымая пыль. Солнце сияет. Воины готовы сражаться. Арджуна сходит с колесницы. Он поражен тем, что видит. Здесь злонамеренный Дурьотхана, уважаемый всеми дед Бишма и великий Дрона, обучивший Арджуну военным искусствам. Тело Арджуны охватывает дрожь. Его ум приходит в смятение. Он плачет. Молча он откладывает в сторону свой лук Гандива и произносит: «Кришна, я не буду сражаться». Арджуна, попытайся понять, что, произнося ученые речи, ты скорбишь о том, что недостойно горя. Мудрые не скорбят ни о живых, ни о мертвых. В действительности смерти не существует. Лишь тело умирает, душа же вечна. В течение жизни душа переходит из тела младенца в тело ребенка, юноши, потом и старика. Младенец, ребенок, юноша, смерть. Тело меняется, душа же остается неизменной. Применяя разум, мы должны учиться контролировать свои чувства. Существует 5 чувств. Глаза, уши, нос, рот и прикосновение. Разум затмевается, когда чувства контактируют с объектами чувств. Весь мир испытывает трудности из-за 5 чувств и 6-го чувства – ума. Ум – либо ваш друг, либо ваш враг. Друг. Или враг? Друг. Когда ум выходит из-под контроля, он становится вашим худшим врагом.
Хватит! Но когда он под контролем, он ваш лучший друг. Ты будешь делать то, что я тебе говорю? Ну, я подумаю об этом. Ты будешь делать то, что я говорю? Да. Хорошо. Хорошо, хорошо. Чтобы научиться контролировать ум, нужно практиковать йогу. Нужно сесть на мягкой подстилке из травы куша. Выпрямить спину, шею и голову держать ровно. И сконцентрировать взгляд на кончике носа. И размышлять обо мне в своем сердце. Это очень трудно. Я могу обуздать ветер, но не могу обуздать ум. Я согласен с тобой, Арджуна. Это очень трудно обуздать ум. Но практикуя йогу в духе отречения, ты непременно достигнешь успеха. А что, если я не достигну успеха в этой жизни? Тогда ты родишься снова в семье и в окружении, которое поможет тебе прогрессировать дальше. Но все же выше всего йога любви и преданности. Люби меня так, как я люблю тебя. Кришна, я слышал о твоей приводящей в трепет вселенской форме. У меня есть желание увидеть ее. Я покажу тебе свою вселенскую форму, но у тебя нет зрения, чтобы ее увидеть. Поэтому я наделю тебя божественным зрением. Узри же мою мистическую форму. Я вижу в твоем теле сотни тысяч божественных форм разных цветов. Я вижу морских обитателей. Обитателей воздуха. И обитателей земли. Я вижу различных полубогов. Я вижу Господа Брахму, восседающего на цветке лотоса. Я вижу Господа Шиву верхом на своем могучем быке. Я вижу божественных змей. Я вижу в твоем теле множество рук, животов, ртов, глаз, распространившихся повсюду, и им нет числа. Я вижу твое лучезарное сияние, подобное пылающему огню. У тебя бесчисленное количество рук. Солнце и луна — твои глаза! Сонмы полубогов входят в тебя!
Они в страхе. Они возносят молитвы. Ом Шанти, Шанти, Шанти. Твоя невероятная форма рождает страх в сердцах каждого. Я вижу Дурьотхану. Акрабан. Эк. Да. Страйк. Я вижу Бхишму. Акрабан. Эк. Да. Дин. Ча. Страйк. Я вижу Дрону. Акрабан. Эк. Да. Страйк. О, Бог богов. Скажи же мне, кто ты на самом деле? Я есть время, разрушающее все мироздание, верховное божественное существо. Поднимайся, Арджуна, и приготовься выполнить свой долг. О, Верховный Господь, я падаю ниц пред Тобою. Ты — Отец всего космического проявления. Твоя вселенская форма приводит меня в смятение. Успокойся, Арджуна. Узри же ту форму, которую ты желаешь увидеть более всего. Арджуна, вручи себя мне. И когда ты сделаешь так, твоя душа будет свободна от рождений и смертей. Не будет больше реинкарнации. Я защищу тебя. Ничего не бойся. Будь моим преданным. Хари Кришна, дорогие преданные, Матаджи Вишакха Прияс поет сейчас баджан Акрода Парамананда Нитянанда Рай. Вы можете найти в интернете. Акродха Парамананда Нитянанда Рай. Чтобы было веселее вместе всем петь и прославить Господа Нитянанду. Дорогие преданные, мы сделаем небольшую медитацию. Сначала споем пранама мантру Шрилы Прабхупады и Панчататве. Потом прочитаем перевод в процессе, прямо перед баджаном. И потом будем воспевать. Пожалуйста, сосредоточьтесь на том, чтобы наш баджан был такой вкусный. Помогите мне также сделать его таким. А потом будет киртан. Нама Ом Вишну Падая, Кришна Престая, Бутале Шримате Бхакти Веданта Свами Нитинами
Трансцендентного блаженства, лишенный всякого эгоизма, не тая бродит по городу. Он ходит от двери к двери домов самых падших, несчастных душ и бесплатно раздает сокровища Харинама Махамантры. Ко всем, кого он видит, он взывает, зажав в зубах пучок соломы: «Пожалуйста, купите меня, поклоняясь гора Хари. О, мой дорогой брат! Я хватаюсь за твои стопы, о, Мадай! У твоих ног я прошу тебя, повтори хотя бы раз. Хари, Хари, хотя бы раз. Дорогой Мадай, просто повтори Гора Хари. Пожалуйста, повторяй его святое имя, и ты освободишься из материального мира». Произнося это, Нитьянанда Прабху катается по земле, похожей на золотую гору, покрытую пылью. Он катается по земле, покрытой пылью. Он в точности напоминает золотую гору, катающуюся по земле. Золотая гора ревет. Гора Хари, Хари. Он катается в пыли и снова повторяет: «Гора Хари, Хари». Бачандас, говорит тот, в ком не пробуждается любовь и привязанность к такой аватаре, как эта, является великим грешником и просто бессмысленно блуждает в круговороте повторяющихся рождений и смертей. Поэтому мы хотим взывать Господу Нитьянанде. Ахрёда парамананда.
Bye.
Thank you.
Намасте.